короче, всем привет. Я Дима, мой друг Дима. И Климов. Короче, А так его Дима зовут. Короче, у нас только что было в школе сирена. Ну или будет. Ну да, или будет. Уже была. Ну была сирена уже. А или ты тоже видел? Маме. Да, я тоже видел. Чтобы он мне снял. Сейчас училка будет проходить. Мамин. Короче, если что, мой лайк Анна на английском с большой буквы 100 999. Все. А я это в YouTube буду выкладывать. О, вот Ксюха. Моя бывшая. Ты дебил. Я не пойму, что бывшая это предложение. Дайте снимать. Дайте снимать.